Война. Когда мир оказался на грани хаоса, зародилась новая надежда. Элитный международный отряд был призван покончить с войной и вернуть людям свободу. Overwatch. Солдаты, ученые, авантюристы, чудаки. Стражи — целое поколение, хранившее наш покой. Под их надежной защитой мир начал оживать. И хотя их дозор окончен, мы никогда не забудем тех, кто вел нас к свободе и равенству. Как круто! С ними там еще был мегазвук! У него еще так ракеты из груди! Тыдыщ, тыдыщ! Тебе кто больше нравится? Мне Турбоатом. Не-не-не, Трейсер! Да, Трейсер! Она такая: эй, друг, я уже здесь! Пиу-пиу! Вау! Это же кулак смерти! Ух ты! Говорят, он мог снести целый дом! Помнишь их драку? Уинстон ему как врежет, а потом еще ярость зверя! Ой, да это просто голограммы. Все знают, что Overwatch распустили. Половина подалась в наемники. Ну, как вам быстро встать? Так, шутки кончились. В укрытие. Давай, бегом!